Новинка Теплодар. Печь для бани, камин Сиеста. Сиеста 15. Сиеста 15 рассчитана на объем парильного помещения от 15 до 20 кубических метров. Также позволяет отапливать помещение объемом до 40 кубических метров. Мощность камина 15 киловатт. Печь встраивается в стену. С комнаты отдыха мы видим камин. В парном помещении у нас каменка. Каменка плюс парообразователь. Пользователь этой печи может выбирать либо влажный пар с камней, либо сухой пар с парообразователя. Кирпичной кладки здесь будут патрубки. По центру располагается дымоход. Дым удаляется по дымоходу. По патрубкам у нас теплый воздух поступает в смежные помещения туда, куда мы его направим. Заслонка на фронтальной части печи регулирует интенсивность отопления комнаты отдыха. Больше-меньше воздуха. Это в зависимости от времени года, когда нам требуется обогреть второй этаж. Летом это необходимо, все тепло мы направляем в парилочку. Также можно устанавливать в топочку решетку гриль, готовить мясо, готовить разные блюда. Для этого необходимо использовать, правда, древесный уголь. Это многооборотный камин, который не дымит при открытой дверке. Система антидыма запатентована компанией Теплодар. Раньше в продаже были Сиесты 20 до 20 кубических метров. Сейчас появились Сиесты 15, чуть-чуть послабее. Вообще интересная модель. Я не видел еще на печном рынке подобных конструкций, которые позволяли отапливать, вернее, печь для бани с каминным стеклом и еще отапливать смежные помещения. На первом этаже комнаты, либо мансардный этаж. Часто розничный покупатель приходит, спрашивает печку, которая не только будет нагревать каменку, но и обогреть дом. Вот такое решение есть. Заказывайте на нашем сайте. Всего доброго.